дорогие друзья, спасибо вам за то, что мы вместе сегодня, сейчас, в самый ответственный, главный момент нашего новогоднего шоу. Третье место и звание бронзовых призеров «Звездного льда 2008» получают Анастасия Гребенкина и Александр Белов. Премию вручает четырехкратный чемпион СССР, чемпион Европы, легендарный фигурист Игорь Бобрин. Ребята, я от всей души вас поздравляю. Я не знаю, ваша радость даже не на третье место, а на гораздо большее. Но тем не менее, пускай это напомнит вам о нашей всеобщей любви, о нашей всеобщей дружбе и о нашей признательности, нашей любимой профессии – фигурному катанию. Поздравляю вас! И звание серебряных призеров «Звездного льда 2008» получает пара Дмитрий Билан и Елена Бережная. Медали вручает пятикратный чемпион Европы, трехкратный чемпион мира, олимпийский чемпион Евгений Плющенко. Лен, тебе цветы и поздравления от олимпийского чемпиона. Жень, тебе слово. Второе место – это тоже хорошо. И я стоял на втором месте, и Лена была на втором месте, и ты, Димка, тоже был на втором месте. Конечно, хочу пожелать, чтобы в новом году, чтобы вы стояли только на первом месте. Здоровья вам, счастья, любви. Вы мои друзья. Я вас люблю. Взаимно. С Новым годом! С Новым годом мы поздравляем Женю Плющенко, Диму Билана и Елену Бережную. Спасибо, ребята. И, наконец, первое место. Звание чемпионов, золотых призеров «Звездного льда 2008» присуждается паре... Лера Кудрявцева и Гвенталь Пейзера. Приз победителей вручает сама несравненная, мудрая, справедливая Елена Анатольевна Чайковская. Нашей аудитории, наших участников, наше уважаемое жюри. Елена Анатольевна Чайковская вручает медали золотых победителей Лере Кудрявцевой и Гвенталю Пейзера. Лерочка, тебе цветы от всех нас. Елена Анатольевна, пожалуйста, вам слово. Я хочу сказать, что вы победили заслуженно. Вы были так интересны. Все программы, все дни... Мы ждали ваших выступлений, мы ждали ваших открытий. Вы были чувственными, вы были смешными, вы были техничными, вы были скоростными. Ну, жюри вот выбрало вас, потому что лучше вас нет. Поздравляем вас, и публика тоже вас поддержала, а это очень важно. Лера, не плачь. Я знаю, что всегда на высшей ступени люди льют слезы. И это слезы счастья. Дай Бог тебе в новом году вот так же плакать. От радости, побед, от какого-то безумного свершения. Гвендаль, я как никто радовалась на Олимпийских играх. И я хочу тебя поздравить еще раз и вручить тебе эту золотую медаль и приз, потому что я твой
действительно искренний и верный поклонник. Поздравляю тебя. Спасибо. Настроение победы, радости и единения. Все это вам, дорогие телезрители. Берите это в Новый год. Встречайте 2009 на коньках любви, удачи, благополучия, легкого вам льда. С наступающим! Это был «Звездный лед» на телеканале «Россия». Духи смех, падает снег, снег над землей несет, а за луной город ночной в море огней плывет. Новый год и Рождество, ярких красок колдовство. Новогодняя ночь нас закружит огнями, новогодняя ночь серпантином поманит, унесет старый год, груз забот и печали. Новый год мы с друзьями встречаем. Свечи горят, рядом друзья, взгляд зажигает взгляд. Видимо, так было всегда тысячи лет назад. Новый год и Рождество, ярких красок колдовство. Новогодняя ночь нас закружит огнями, новогодняя ночь серпантином поманит, унесет старый год, груз забот и печали. Новый год мы с друзьями встречаем. Утро встает, гаснут огни, новые встретим дни. Дружеский круг, сомкнутый круг, будет нас всех хранить. Новый год и Рождество, ярких красок колдовство. Новогодняя ночь нас закружит огнями, новогодняя ночь серпантином поманит, унесет старый год, груз забот и печали. Новый год мы с друзьями встречаем. Новогодняя ночь нас закружит огнями.